На Земле нет радиостанции, которая передавала бы надежды и страхи бессонной ночи. Голову, взметнувшуюся над подушкой, босые ноги, опускающиеся на холодный пол. Жаркий ночной шепот. Скрип двери. Щелчок выключаемого ночника. Вопросы, обращенные в ночь за окном. Ты где? Что с тобой? Почему ты молчишь? У радио своя программа. Вначале героическая музыка, потом духовая музыка, а потом реклама. Нежная неправда в красивых одеждах ходила, принарядившись для сирых убогих колен. Грубая ложь эту правду к себе заманила. Мол, оставайся, как ты у меня на ночь. И легковерная правда спокойно уснула. Слюни пустила и разулыбалась во сне. Грубая ложь на себе одеяло стянула. Правду впилась, ясно, оставалась довольна.